Ну и, ребята, открываем. Что там? Ау, есть кто-нибудь? Или еще одна дверь, выход во двор? Хозяева, есть кто дома? Адриан, ты точно знаешь съедобные грибы? И вообще, как мы потом учительнице будем свой доклад сдавать? Грибов нету, зато есть печенье. Еще и сундук с собой тащишь. Это же мои боеприпасы! Что? Я подготовился для пикника. Вместо того, чтобы собирать грибы, ты готовишься к пикнику. А ты вообще за грибами с пакетом пришла. Ты тоже не лучше. Взял сундук. Зато подходящий для грибов. Ладно, ты прав, но если мы соберем только ядовитые грибы, то нам все равно поставят 2. Да не переживай, Маринет, мы в интернете все найдем. Адриан, какой интернет? Мы в лесу, нет Wi-Fi. Блин, точно, повезло же ведь команде, где попалась леди Wi-Fi. Ага, им еще легче, они ягоды собирают. Эх, нам не повезло. Ну ладно, пойдем искать. Пошли. Ну где же грибочки? Так, вот здесь отличное место для пикника. О, Маринет, это же гриб! Ты мое сокровище, ты мое спасение, ты моя пятерка за доклад. Где, Адриан? Ты думаешь, это то, что нам нужно? Конечно, Маринет, это же гриб. Нам нужны грибы, вот гриб. Ножка есть? Есть. Шляпка есть? Есть. Гриб? Гриб. А нам что надо, учительница, принести? Съедобный гриб. Ну вот именно, не знаю, съедобный он или нет, но гриб. Будем надеяться, что пятерка у нас обеспечена. 100 пудов! Итак, берем и идем домой. Маринет, мы будем самыми лучшими в классе. Клади мне в пакетик. Ты что, он там сломается и помнется. Подавай ко мне в корзину. Вот, Адриан, я уже бегу. Ой, упала, ничего страшного, держи. Вот, складывай. Хорошо, вот так вот. Готово! Вот, закроем. Оно не закрывается. Помоги мне. Может, на него сесть надо? Ты что, он же сломается. Я помогу все-таки. А? Тут нужен я. Я просто сейчас стукну пару раз, и он закроется. Раз, два, три, 4, 5, 6. Может, хватит? Да не, Маринет, сейчас ногой попробуем. Может, так потащим? Ну, давай, вариантов больше нет. Держи, держи, Маринет. Держу, Адрианчик, ты такой сильный. Подержи-ка. Хорошо. А что случилось? Мне нужно поправить прическу. Ты что, наш гриб разбила? Ой, Адрианчик, извини, это все. Прости, пожалуйста, это все из-за меня. Ой, тут еще все попадало. Маринет, мои боеприпасы. Не волнуйся, Адрианчик, я сейчас сдую с них пыль, и ты все скушаешь. Мы их отряхнем. Да не надо. Маринет, пошли уже домой. Раз уж гриб помялся, то, наверное, сейчас он закроется. Вот так. Вот, закрылся. Ура! Ура, Адриан, ты молодец. Спасибо. Ну все, Адриан, пойдем домой. Пошли. Люди, тут кто? Хлоя? Хлоя. Ой, как я рада, что я вас нашла. Я тут потерялась. Адрианчик, ты мой спаситель. Что бы я без тебя делала, если бы ты меня не нашел? Хлоя, ты в какой группе была? Погода, я ее ветром сдула. И теперь я одна. Куда сдула? Куда не знаю. Она просто стояла рядом со мной и в один момент и как ветром сдула. И исчезла. И Хлоечку оставила одну. Ой, бедная ты наша. Мы тут вдвоем-то чуть не заблудились. Как заблудились? Ну так, я обратного пути не знаю. Адриан, что ж нам делать-то? Ребята, тут недалеко должна быть группа Леди Wi-Fi. Пошлите вот туда и найдем ее. Ну ладно, тогда пошлите. Вот тут она точно, я ее слышала. Она все орала. Не разбредаемся, ягоды ищем. Какой там большой дом. Вот это домище. Ага. Может быть, не надо туда ходить? Сейчас зайдем и спросим дорогу, Маринет. Какой-то он страшный. Да ладно тебе, Маринет, сейчас спросим, да уйдем. Мне интуиция подсказывает, что там что-то страшное. Не бойся, Маринет, мы же вместе. Зайдем, спросим у хозяев дорогу в город и пойдем. Вот-вот, дольше тут разговариваем. Пошлите. Какие тут карлики, что ли, живут? Хлоя, не надо. Надо. Тох-дох.
меня как ветер. Такой гриб огромный! Дотащить бы только. Ребята, потише, чтобы нас никто не заметил. Да ладно тебе, здесь, похоже, никого нет. Я им стучала, никто не открывает. Кстати, Адриан, не хочу тебя обидеть, но это ядовитый гриб. Мухомор называется. Что? Красный в белую точечку, самый красивый гриб. А все, что красивое, Хлоя всегда знает. А давайте обманем учительницу и скажем, что она нам сдавала ядовитые грибы. Такие вообще не в вашей команде. Так что ваша команда искала? А я откуда знаю? Я вообще не понимаю, зачем мы приперлись в этот лес. Вспомнила! Нас непогода за листиками разными отправили. Листиками? Серьезно? Че нас-то за листиками не отправили? Их тут вон сколько. Да, а нам не задали грибы искать, которых в лесу вообще нету. Ребята, хотите, я вам расскажу один лайфхак? Зайдите в магазин и купите грибы. Да! Мы спасены! А я грибари куплю. Ребята, нам надо срочно в магазин бежать. Ага, пошлите. Пошлите. Но нам все-таки нужно узнать дорогу. Ну и, ребята, открываем. Что там? Чайник вижу. Так, ребята, давайте решим, кто пойдет первый. А чё вы так на меня смотрите? Ты же мальчик. Давай, Дренчик, иди. Я не хочу. Иди давай. Девочки, если они вернутся через 5 минут, то звоните в МЧС. Служба спасения работает даже без Wi-Fi. Ау, есть кто-нибудь? Еда на плите. Или еще одна дверь, выход во двор, стол. И есть второй этаж. Хозяева, есть кто дома? Что наверху? Девочки, здесь, кажется, никого нет. Это что, клетка? Лестница, это Дрянчик, лестница. Убираем ее. Я же вам говорила, не надо сюда ходить. Маринет, да все нормально. Видите, что Дрянчик просто немножко напугался. Ой-ой, этот дом такой страшный. Я читала где-то в интернете то, что в таких домах обитают злые соседи. Не пугайтесь никого! Мне и так страшно! Адрианчик, отомри, дорогой! Адриан! Ой-ой-ой, куда же это мы все-таки попали? Ребята, как вы думаете, чей это дом? И кто здесь живет? Они нам помогут? Маринет, хватит панику наводить! И не пугай ребят! На этом все! Всем спасибо за просмотр! Ставьте лайк, если рады появлению меня в этом видео! А еще подписывайтесь на наш канал Кира Пинк Стар! А мы сейчас осмотримся в этом доме и в следующем видео вам про все расскажем! И покажем! Да, покажем, Маринет! Все нормально! Всем пока-пока! Пока! Делай нормальный голос, Маринет. Пока! Все, хватит пугать Адрианчика! Адриан, ты очнулся? Да, девочки, со мной вообще все нормально. А что вы такие испуганные? Ты завис! Да все нормально, девочки. Пойдемте на чердак сходим. Или в подвал. Хлоя! И сейчас будет традиционные приветы от меня. Но сначала правильный ответ на мой прошлый вопрос. Прошлый вопрос был такой: сколько домиков было в комнате девочек? Правильный ответ: 2 домика. Все молодцы, кто правильно ответил. А приветики получают Лили, Лнак, Яна Кош, Даша ТВ-шоу, Вероника Сотникова, Марина Дмитренко, Лиза Нестерова, София Писенко, Таня Пиктулина, Руслан Савчук, Крабик, Аниме Герл, Дета Дог, Даша Грицанко, Елизавета Бусел, Принцесса Селестия, Сергей Монастырев, Кристина Гуртовенко, Даша ТВ, Ира Шабунина, Ксения Хаминок, Аленка Мэджик, Аня Юрова, Василий Борисов, Лиза Лол Мария, Алена Атаманенко, Диана Неустроева, Марзия Тахмасова, Иван Иванов. Всем привет! А сейчас новый вопрос. Что собирала команда Леди Wi-Fi? Да, в этот раз, ребята, мы будем проверять не только вашу внимательность, но и ваш слух, как вы услышали. Самые внимательные получат привет. Ну и самые быстрые, конечно же. А на этом все. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока-пока.